Дорогие друзья, дорогие подписчики, всем привет! Как оказалось, у данных автомобилей корейского производства Hyundai, Kia, у тех, у которых рейка электрическая, получается, идет, то есть не гидравлическая, оказывается, у них есть проблема с рейкой. Именно, то есть начинает она стучать, изнашивается. Естественно, все это происходит в связи с тем, что пыльники рвутся, попадает грязь. Вот. Но чем хорошо такие рейки, что если они начинают брякать, то есть появляется люфт, то с них хотя бы не бежит масло. Это уже большой плюс. Естественно, меня это все стороной не обошло. Я бы даже удивился, если бы у меня все было хорошо. Вот. Поэтому вот на данном аппаратике рейка тоже стучит. Вот я поискал, везде по сайтам походил, посмотрел, думаю купить новую, стоит от 7000 китайская, вот, либо отдать в ремонт. Все-таки было решено ремонтировать рейку, узнали сколько стоит. Цена примерно у всех одна, 5000, то есть так вот звонишь, а даже не примерно, звонишь в одну, сколько будет стоить? 5, в другой звонишь, сколько будет стоить? Да что, пятак, наверное, что привози, сделаем. Вот, потом в другую звоню, там 5000, от 5000, там еще посмотрим, там что, кого. Я говорю, короче, ладно. Вот, в общем, выбрал себе одну контору, в которой будем делать. Вот, ну и, естественно, нам надо снимать рейку, как вы понимаете. Вот, давайте я вам, как говорится, сегодня и сам посмотрю, и вам покажу, как она снимается. Вот, сначала нам нужно будет загнать машину в гараж. Значит, загнать ее нужно будет так, чтобы у нас одна сторона, если у вас гараж узкий, как у меня, допустим, чтобы у нас была свободная. Потому что когда вы снимете рейку, колеса уже будут в разную сторону болтаться, то есть на машине уже будет не порулить, не поездить. Вот, а рейку нужно будет вытаскивать целиком, то есть она же ведь у нас не гнется никак, там вот так вот. То есть у нас должно быть место, чтобы она у нас вылезла. Просто были такие случаи, когда ребята на классике снимали полуоси. Вот они также в гараж загнали машину, все ровненько поставили ее, подняли колеса, сняли с нее, все, ступицы открутили, вытаскивали. А полуось упирается в стену, то есть и машину уже никак не сдвинуть. Полуось не вытаскивается. Вот приходилось собирать все обратно, там жопу там как-то перекидывать вот в разные стороны. Поэтому будем делать так, то есть одну сторону какую-то сейчас будем оставлять, но, видимо, какую-нибудь, наверное, левую, чтобы мне было проще из-за руля вылазить. Поэтому давайте переодеваемся и в гараж. Хоп-она, и мы уже в грязном переодетые. В общем, ребят, как всегда буду говорить на простом русском языке, то есть как вот думаю по колхозному, так и буду говорить, то есть там без всяких там умных слов. Вот, значит, для начала нам нужно будет снять шток рейки с карданчика руля. Вот так вот там он идет. Давайте покажу где. Так, вот мы залазим в салон. Вот мы идем дальше. Видим мы педальки. Вот дальше мы видим, вот идет у нас тяга от руля. Видите, смотрите, сейчас рулем болтаешь, вот она крутится. Значит, нужно нам открутить будет вот этот болтик. Вот он получается как вот кулиса езжи на коробке, вот тут также езжи даже. То есть его расслабляем, она выходит. Желательно нам его, наверное, пометить, как он стоит. Все, выкручиваем, делаем. Так, значит, головкой на 12 откручиваем. Срывается он тяжеловато. Так, все сделано. Снимаем колеса, подкидываем их под машину. Делаем. Колеса сняты. Раз колесо. Два колеса нету. Итак, добрались мы до ходовки. Теперь мы подходим к нашим рулевым тягам. Раскручиваем гайку. И стараемся аккуратненько их выбить. Обычно на гейте выходили они легко. Вот они. Все, значит, скрутили тягу. Итак, значит, гайку скрутили с рулевой тяги. Теперь ее нужно будет обратно чуть-чуть одеть.
И для тех, кто делает в первый раз, смотрите, нужно, значит, поставить, вот так вот поставить монтировку, какой-нибудь, ну, какой-нибудь упор, чтобы он давил вниз. И одним хорошим, но четким ударом ударить нужно вот в это место. То есть не по гайке надо бить, ни вниз, ни вверх, ни сбоку. А вот именно вот в это место, примерно по центру ударить, и она должна легко выйти. Попробуем. Так, ну все, вот так вот уперли монтировку в тягу и в кулак. Теперь бьем вот сюда. Стараемся. Гайку можно еще накрутить, чтобы нам резьбу не повредить молотком. Значит, ребята, получается, с 3 ударов у меня левая рулевая вылетела. Сейчас приступаем к правой. Одному, конечно, не сильно ее тут удобно вытаскивать, но, получается, я взял ломик, его упер в стенку, чтобы он, получается, давил на рычаг. И вот 3 ударами она у меня вылетела. Так, ну и получается, правая шаровая вышла совсем без стуков, без ударов почему-то. Вот видите, я устал, даже не бил, то есть вся краска целая осталась. Вся грязь здесь целая лежит. Так, сейчас мы гаечку скрутим. Почему-то она у нас прям вышла сама собой. Все. В принципе, шаровая еще хорошая. Так, все, теперь идем вниз. И теперь идем в underground, в undercar, то есть под машину. И смотрим, что у нас там осталось. Так, ну вот у нас получается идет тяга. Вот дальше у нас идет рейка. Остается нам выкрутить 1 болт, 2 болт, 3 болт. Ну и, соответственно, 4 болт. Вот этот вот. Все. Я надеюсь, что рейка у нас вытащится. И потом вот аккуратненько ее еще вот оттуда вытащим из рулевой колонки. Все, пробуем. Ключом на 17 начинаем откручивать. Ребят, последний болт, который там стоит сзади, получается, вот по левой стороне движения, получается, машины. Значит, он ключом плохо вытаскивается, и с другой стороны тоже его не подлезть. Поэтому нужно взять будет головку, надеть на 17 и как-то аккуратненько сорвать его трещоточкой, а потом потихоньку он уже начинает выходить, то есть и идет легче. Так, все, последний болт вытащили. Так, что у нас теперь речка? Так, ну и теперь, чтобы нам ее достать, еще нужно будет открутить болт подрамника 1 и 2. Так, тут что у нас получается? 24. Так, а тут 12-13, наверное, короче. Так, ребят, в общем, еще скинул стойки стабилизатора, получается, тяги. 1 и 2. Его поднял вверх. Вот их снял. Дальше выкрутил вот эти болты. Задний подрамника 1 и 2. Целиком выкрутил их. Эти вот расслабил. Тут болтаются. Дальше оставил передние болты крепления на 19. 1, 2. Тоже их ослабил. Вот. И теперь осталось нам открутить 4 болта крепления подушки. Выкрутили 4 болта крепления подушки. Вот тут не получается, идут 2 длинные, 2 короткие. Короткие идут впереди, задние идут длинные. Так, ну все, в общем, у нас рейка освободилась, подушку мы убрали. Теперь нам ничего не мешает ее вытащить. Вытаскиваем. Блин, ребят, знаете, что самое печальное, что я сейчас вот нашел? Вот этот вот камень. Он лежал ровно вот здесь, где находится рейка. Вот так вот он лежал. И когда я так вот стукаю, то получается звук ровно такой же, как издавала рейка на мелких кочках. Вот что мне теперь делать? Прикиньте, если это сейчас просто вот из этого камня все было. Я фиг знает вообще, если все это было зря вдруг.
Вот видите, ребята, о чем я говорил, что можно было как попасть вот тут. Она уже, получается, уперлась, рейка, в стенку. Вот, а здесь она еще идет. Ну тут, в принципе, я ее вытащу. Сейчас тут подогну ее и вытащу. Чудеса, да, Ну а дальше я ее повез к дядьке на Капельское шоссе. Оказалось, что там просто, то есть никакой там не сервис там специализированный, а просто дядька рейки ремонтирует и все. Капельское шоссе 36. Ну, короче, если честно, он вроде бы как все сделал, но потом я к нему еще ездил, получается, на следующий день, когда все собрал, он забыл закрутить ракенду, забыл. Потом, короче, грубо говоря, спустя месяц и 10 тысяч пробегу, короче, начала она снова стучать. Вот, и давайте покажу, что я делал уже потом сам. Ну, хотя бы то, что я к нему ездил, то есть я все видел, как это делается, и уже, то есть, понимал, как это все работает, и решил все сделать сам дальше. Давайте посмотрим. Короче, с чем его не рекомендую, этого дядьку, лучше обратиться в какую-нибудь специализированную контору. Если у вас стук идет справа, спереди, то, скорее всего, это, как очень раздолбалась вот эта втулка на рейке. Мне ее при ремонте ставили новую, но она какая-то, видимо, была некачественная. Вот. Поэтому я сейчас буду ее снова менять. Пошел он в жопу, этот мастер за 5000, который, блядь, ремонтирует. Вот, значит, нам нужно будет скинуть шаровую опору. Ну, рулевую тягу, получается, нужно будет скинуть с кулака поворотного. Дальше вот этот, дальше скинуть пыльник. Вот здесь он крепится на рейке, там крепится на хомут. И с помощью газового ключа, у меня вот такой газовый ключ есть, нужно вот эту штуку отвернуть, называется ракенда. Вот, ее срываем и выкручиваем. И выкручиваем, выкручиваем, выкручиваем. Вот так она выкручивается. Получается, здесь у нее резьба. То есть она, получается, вворачивается в вал. Все, теперь мы снимаем вот эту втулочку. Вот. В ней, собственно, беда. То есть она, получается, вот с внешней стороны у меня износилась. То есть он тут что-то пытался сделать, ее маленько размер увеличить ей. Но она, получается, износилась. Вот тут вот прям видно следы износа неравномерного. Вот, и начала вылетать, получается, иногда вылетала. Был вот такой стук. То есть, получается, вал болтается. Сейчас, секунду. Так, получается, вал болтается. И идет стук. Вот, поэтому сейчас мы эту втулочку берем, снимаем с нее размеры. Снимаем размеры с вала. И идем к токарю, чтобы он нам что-нибудь вытащил. Либо из такого же какого-нибудь капролона, либо какой-нибудь латунь. И туда ее заколачиваем, чтобы она сидела там хорошо и намертво. Вот столько грязи вот мы украли из Свердловской области, на защите увезли. Конечно, капец вообще. Ну, в общем, все, заколотил вот эту втулку с помощью длинной доски, трубочки, заколотил туда ее. Теперь стоит намертво. И здесь, получается, по валу тоже ее подогнал, чтобы не было никаких зазоров. Ну и, в общем, короче, я эту втулку так забил, что она, видимо, когда заходила, размер у нее маленько уменьшился. То есть я на вал, так скажем, очень сильно обняла, что у меня потом при езде руль, короче, был очень тяжелый, даже с гидрачом, и обратно он, то есть при повороте, когда рулишь, он обратно не возвращался. Вот снова приехал в гараж, скинул пыльник, получается, хотел втулку эту достать, чтобы маленько обточить ее, но там, само собой, я уже не смог ее достать, потому что я ее заколотил туда насмерть. Вот, и что я сделал, то есть я взял обычную газовую горелку,
нагрел втулку, нагрел вал, нагрел саму рейку, получается. Вот, и пока все это было горячее, я рулем поболтал туда-сюда. Она, видимо, свою форму приняла, то есть на горячую, и стала вообще прям идеально, то есть нет зазора, то есть руль крутится прям вообще идеально, легкий стал, возвращается, все хорошо. И сейчас по ходовке вообще нет ни единого звука, то есть даже когда по мелким там кочкам по какой-то гребенке едешь, вообще прям тишина, никакого стука, ни брякова, вообще ничего нету, прям на машине прям радостно ездить. Также у меня еще наконец-то сломалась моя Audi. Почему наконец-то? Потому что многие ждут по ней видосов, а она все не ломается и не ломается, и вот все-таки сломалась. Вот стоит так уже дней 5. Но он, видите, сидит за ней, наблюдает. Но это уже совсем другая история. Если видео помогло или понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропустить новых видео. Всем пока-пока.